вечер, мы с мамой уселись вместе попить чай. В разговоре зашла речь о ее первом муже, уже давно покойном. Его убили. Вроде как кому-то что-то задолжал или слово не так сказал, но в общем не суть. Мама рассказывала, как он любил ее и как постоянно приходил к ней с цветами и конфетами. Проговорив около часа, мы разошлись по комнатам. Лежу, зависаю в телефоне, как слышу стук в окно над моей кроватью. Я посмотрела, за окном никого не было. Когда я позвала маму, она спросила, как стучали. Я сказала, что за раз 3 быстрых удара. После чего она мне сказала, что Саша, покойный муж, договорился с ней еще при жизни о том, что у них будет свой стук, по которому она бы смогла понять, что пришел именно он. 3 быстрых удара.